Вот все говорят, костры, таежный, там, надья, там какой-то, как там, колодец, пионерский, шалаш, там, да плевать вообще. Вот самый крутой костер накидал сначала тонких веточек, вот типа пороха там, чуть потолще. Угольная подушка сформировалась, потом кидай туда любые бревна, сырые, толстые, береза вон сырая, свежеспиленная, пофигу. На ночь самое то, сохнет, потихоньку горит, искры летят, дым идет, медведь пугается. Ты в палатке живешь, кайфуешь, костер. Ну, я вон и ботинки сушу на таком костре. Но это на Зигалье вот эту вот хрень отстроили, конечно, она клевая, но не таежная. Но тем не менее, даже если бы не было этой хрени, костер я бы разводил по такому же принципу. Угольная подушка, а потом все, что попало, лишь бы горело. Вот такие должны быть костры в тайге.